У третій годині дня рух транспорта в районе Зупинка-Рудничная было парализовано. Это результат акции громадських активистов, в которой они пытались увагу внимание к состоянию местных дорог. Для того, чтобы услышали людей, для того, чтобы сделали дороги, которые здесь яму уже в колено. Здесь невозможно ни ездить ни уже большим тяжелым транспортом, ни маленьким легковым. Каждый день здесь либо теряются номера автомобилей, либо бампер отрывается, оставляются колеса. Постоянно здесь наши на шиномонтаж... Приезжают люди, которые все время ремонтируют колеса после того, как проедут по этой дороге. Расповедающий про акцию организаторы наводят наступные цифры. У нас появилась в руках информация, товаротранспортные накладные, в которых четко указано о том, что «Арселор Миттл» э, грузит автомобили 31 тонну, 39 тонн. Это не считая массы автомобиля. И, соответственно, э, когда обращаешься к «Веста Шляхбу» для того, чтобы они сделали эту дорогу, они говорят, мы ее сейчас сделаем, через неделю эти же автомобили сделают с этой дороги тоже. Сьогодні ми поспілкувалися з присутніми на акції представниками постійної комісії міської ради з питань комунального господарства. В розмові з нами вони визнали проблему якості криворізьких доріг та зазначили, що роботи не виконуються через відсутність відповідного дозволу від казначейства. Тож своєчасним ремонтним роботам заважає відсутність відповідного фінансування. У 2014 году в бюджеті горди було заплановано 108 мільйонів на ремонт дорог. Це капітальний ремонт і поточний ремонт, тобто текущий ремонт. 40 мільйонів було на капітальний ремонт, в тому числі одне зетіхунськопіальне. Останні день даже були пойти на дороге, которые должны быть ремонтироваться. Это внутриквартальные, решетки, ливневки, в том числе и разметка. На сегодня это вопрос, эта работа полностью не выполняется, но не выполняется только из одной причины, потому что нет разрешения от казначейства на выполнение данных работ. Проблема в том, что Министерство финансов Украины, после того, как разрешит органам казначейства, чтобы выделить эти деньги городу, тогда будет выполнено стопроцентно все работы дорожные работы будут выполнены. И, значит, не только текущий ремонт, и капитальный ремонт дороги города Криорова.